감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою 이 благодать. 자리에 성령으로 함께해 주옵소서. Будь на этом месте силой Святого Духа. 예수 그리스도의 복음 붙잡는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы будем держаться завета того, что Иисус есть Христос. 하나님께 드린 예물 기뻐 받아 주옵소서. Прими наше приношение с радостью, которое мы Тебе приносим. 헌금 드린 мо든 손길들 위에 하늘에 넘치는 복을 허락해 주옵소서. Благослови каждую руку всяким небесным благословением. 예수님 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 13장 10절에서 17절까지 말씀 Мы 보시겠습니다. рассмотрим Евангелие от Луки, 13 глава. 누가복음 13장 10절에서 17절입니다. Евангелие от Луки, 13 глава, с 10 по 17 стих. 네, 우리 한 목소리로 함께 Все 보겠습니다. вместе прочитаем. 예수께서 안식일에 한 회당에서 가르치실 때에 18해 동안이나 귀신 들려 앓으며 꼬부라져 조금도 펴지 못하는 한 여자가 있더라. 예수께서 보시고 불러 이르시되 여자여 내가 내 병에서 놓였다 하시고 안수하시니 여자가 곧 펴고 하나님께 영광을 돌리는지라. 회당장이 예수께서 안식일에 병 고치시는 것을 분내어 무리에게 이르되 일할 날이 엿새가 있으니 그동안에 와서 고침을 받을 것이요 안식일에는 하지 말 것이니라 하거늘 주께서 대답하여 이르시되 외식하는 자들아 너희가 각각 안식일에 자기의 소나 나귀를 외양간에서 풀어내어 이끌고 나가 꿀을 먹이지 아니하느냐. 그러면 18해 동안 사탄에게 매임받은 이 아브라함의 딸을 안식일에 이 매임에서 푸는 것이 합당하지 아니하냐. 예수께서 이 말씀을 하심에 모든 반대하는 자들은 부끄러워하고 온 무리는 그가 하시는 모든 영광스러운 일을 기뻐하니라. 아멘. 우리 모든 성도님들은 영적 싸움을 싸워 나가야 됩니다. Все верующие должны вести духовную войну. 그리고 이 영적 싸움의 대상은 바로 사단입니다. И мы должны вести духовную войну с сатаной. 사단은 한 가지 목표가 있어요. У сатаны есть только одна цель. 복음을 누리지 못하게 만드는 거. Делает так, чтобы верующий не наслаждался благой вестью. 복음을 깨닫지 못하게 하는 거. Чтобы не осознал благую весть. 복음 외에 다른 것을 붙잡게 하는 거. И желает, чтобы верующий человек держался за что-то иное, кроме благой вести. 그러면서 지금 이 시대에 많은 교회들이 뭐에 사로잡혀 있냐? 율법에 사로잡히게 И 되었습니다. в эту эпоху многие церкви повязаны законом. 그래서 오늘 복음은 무엇인지 우리가 왜 예수만 붙잡아야 되는지 말씀을 통해 깨닫는 귀한 날 되시기 바랍니다. Пусть сегодня будет время, когда мы через Слово узнаем, что такое благая весть и почему мы должны держаться только Слова Божьего. 사단과 영적 싸움 싸워야 되는 이유가 무엇이냐면 사단이 우리를 공격하고 있기 때문에 В 그렇습니다. чем причина, что мы должны вести духовную битву с сатаной? Да потому что он атакует нас. 첫 번째로 복음에 대해서 무지하게 만듭니다. Делает так, чтобы благая весть не имела силы. 그러다 보니까 사람들이 그리스도를 알지 못하고 하나님도 알지 못하고 말씀도 알지 못하니 다 뭐하고 살아가냐? 우상 숭배하며 살아갑니다. И поэтому люди не знают Бога, не знают Христа, не знают благую весть и живут, находясь в плену идолов. 그러니까 결국은 그냥 뭐 하나님이나 부처님이나 마리아나 다 동등하게 보는 거죠. И они смотрят на все и думают, что все одинаково, что Мария, что Будда, что Христос. 그래서 사단은 이렇게 말합니다. 네가 꼭 예수 믿어야만 구원받는 거 아니야. И сатана, он людям говорит, да, через людей, не только спасение во Иисусе Христе. 종교는 다 똑같은 거야. Религии все одинаковые. 무엇을 믿어도 다 구원받을 수 있어. Во что бы ты ни верил, ты получишь спасение. 복음에 대해서 무지하니까 헛된 우상과 종교 따라갈 수밖에 없는 거죠. Так как люди не имеют знания о благой вести, они обречены идти за идолослужением и за неправильной религиозной струей. 그리고 복음에 대해서 무지하니까 귀신 섬기고 흑암 따라가는 것입니다. И так как люди не знают о благой вести, поэтому поклоняются бесам и находятся во тьме.
감사하게도 복음을 깨닫고 교회 다니는 사람들이 있어요. Но слава Богу, что есть люди, которые знают благую весть и ходят в церковь. 근데 그 사람들은 복음을 약화시키고 누리지 못하게 만듭니다. Но сатана их тоже атакует. Он делает так, чтобы эти верующие, они были послаблены в вере в благой вести. 그래서 이 하나님을 알고 교회 다니는 사람이 됐는데도 불구하고 그저 세상의 것, 육신의 것, 물질의 것 따라 살게 만들어 И 버립니다. не наслаждались благой вестью. Несмотря на то, что человек знает благую весть, но не имеет наслаждения, идет за этим миром, за плотским. 혹은 이 복음을 오해하게 만듭니다. Также сатана атакует верующих и делает так, чтобы верующие неправильно понимали благую весть. 그래서 율법에 빠지게 만들기도 합니다. И делает так, чтобы такой верующий был повязан узами закона. 세상은 복음을 알지 못하고 Мир не знает благую весть. 성도들은 복음이 약화되어 있고 У верующих ослаблена вера в Иисуса. 많은 목회자들은 복음을 오해하고 있습니다. А многие пастыря заблуждаются в отношении благой вести. 그게 바로 사단이 우리를 공격하는 방법이라는 거죠. Это и есть способ, как атакует сатана верующего. 고린도후서 4장 4절에 보면 이 세상 신이 믿지 않는 자들의 마음을 혼미케 했다 이렇게 되어 있습니다. 2 Коринфянам 4:4 говорится, и сатана приходит, как ангел света, и обольщает верующего и неверующего человека. 그런데 5절은 뭐라고 되어 있냐? 우리의 주 되신 그리스도 예수를 증거해야 된다 이렇게 되어 있습니다. А в 5 стихе написано, что мы должны свидетельствовать о Христе, который есть наш Господь. 즉 사단의 모든 역사를 무력화시킬 수 있는 유일한 방법은 그리스도를 전하는 거라는 거예요. Единственный способ победить сатану – это благовествовать о Христе. 오늘도 그리스도만 붙잡으시기 바라고 그리스도 안에서 승리하는 우리 귀한 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были верующими, которые держатся за Христом и имеют победу. 세상은 복음을 알지 못하고 성도들은 복음이 약화되어 있고 목회자들은 복음을 오해한 결과가 무엇이겠습니까? И вы знаете, какой приходит результат, когда мир не знает благую весть, верующий слаб в вере, а пастыра, они неправильно понимают о благой вести. 오늘 읽은 성경 본문에 보니까 11절에 무려 18년 동안이나 귀신 들려 앓으며 꼬부라져 조금도 펴지 못하는 여인이 있다 이렇게 돼 있어요. Евангелие от Луки 13:11 говорится, что была женщина, которая 18 лет имела духа немощи, и она была скорчена. 그 누구도 올바른 복음 전해주지 못하니 귀신 들려 꼬부라진 사람들이 세상에 가득 차 버린 겁니다. Так как нету людей, которые передают точную благую весть, в этом миру есть очень много людей, которые одержимы бесом и вот так вот скорчены. 그 영혼이 사단에게 사로잡히고 Этот дух находится в руках сатаны. 마음과 생각이 완전히 무너져 버리고 Мысли и душа и жизнь совершенно разрушена. 삶과 육신이 완전히 무너져 버린 인생들로 가득 차 버린 거예요. И сегодня люди живут вот такой полностью разрушенной жизнью. 그런데 예수님이 이 여인을 고쳐주고 나니까 그거에 대해서 반발하는 사람이 있어요. Но вы знаете, в Библии описывается, как только Иисус исцелил эту женщину, были люди, которые были возмущены его поступком. 14절에 보니까 회당장이 예수님을 반대하고 소리를 지릅니다. Здесь написано, при этом начальник синагоги, негодуя, 그러니까 현장은 완전히 고통 가운데 빠졌는데 답을 전해줘야 될 목회자들은요. 복음을 완전히 오해하고 있는 거예요. Сегодня этот мир находится в проклятиях. И те лидеры, которые должны передать Слово Божие, они совершенно заблуждаются в отношении благой вести. 그리스도 예수를 알지 못하니 흑암을 꺾으신 예수의 능력도 모르는 겁니다. И так как люди заблуждаются в отношении благой вести, они не знают Иисуса, который совершенно победил сатану. 그래서 18년 동안이나 귀신 들린 이 여인을 도울 힘이 없는 거예요, 이 사람에게. То есть и у этих людей таких нету силы помочь женщине, которая 18 лет была одержима бесом. 복음만 전해주면 되는데. Ей достаточно было услышать, или кто бы ей передал благую весть. 그리스도만 선포하면 되는데. Нужно было только сказать о Христе. 그리스도를 알지 못하니 전해줄 수가 없는 거죠. И так как люди не знают Христа, они и передать его не могут. 회당 멋지게 져놓고 Построили такую, знаете, великолепную синагогу. 또 회당장이니까 유니폼도 멋지게 입었겠죠. И, наверное, так как он является начальником синагоги, он одет был соответственно своему статусу.
성경책도 딱 멋있게 들고 거룩한 목소리로 말씀도 전할 겁니다. И, наверное, таким вот, знаете, святым, что ли, голосом, держа Библию, проповедовал. 그런데 복음을 알지 못하니 이 영적 문제에 걸려 있는 여인을 도울 수가 없는 거예요. Но, несмотря на все это, не знал благую весть и не смог помочь женщине, которая была одержима 또한 бесом. 오늘 성경을 보니까 이 안식일이 완전히 왜곡돼 버린 거 있죠. И сегодня Вебок. 네, 왜곡. Вебок. 안식일을 오해하고 있다. И сегодня, значит, вот это вот люди заблуждались в отношении дня субботнего. 예수님이 안식일에 이 여인을 고쳤나 봐요. Иисус исцелил, наверное, эту женщину в день субботний. 그랬더니 회당장이 말합니다. 왜 안식일 날 일하냐 이러면서. И начальник синагоги, он сказал, почему ты работаешь в субботний день? 안식일에 일을 안 하는 게 중요한 게 아닙니다. Главное, что человек работает или отдыхает в день субботний. 왜 하나님은 안식일 날 일하지 말고 쉬라 하셨을까요? Почему же Бог сказал, не работайте, отдыхайте в день субботний? 하나님께 나오라는 겁니다. Это значит, что Бог призывает людей прийти в этот день к Богу, 말씀 들으라는 겁니다. чтобы слышать Слово Божие, 예수 바라보라는 겁니다. смотреть на Иисуса, 또한 생명 살리라는 겁니다. и чтобы спасти жизни на местах действия. 근데 이 안식일 날 이렇게 고통당하는 여인을 고쳐주고 그리스도를 전달해 줬는데 그걸 욕하고 있는 거예요 지금. Но знаете, что описывается в Библии, что начальник синагоги, он негодовал на Иисуса, который в день субботний исцелил женщину, страдавшую бесом 18 лет. 왜 일하는 거죠? И говорит, почему ты в день субботний работаешь? 안식일의 주인이 예수고 예수를 바라보는 것이 당연한 것인데 그걸 지금 욕하고 있는 겁니다. 이 Ведь 회당장이. естественно, что хозяином дня субботнего является Иисус. И Он исцелил больного человека, они на Него негодуют. 복음에 무지했을 뿐인데 현장은 무너지고 종교인들은 목회자들은 능력을 잃어버리고 안식일까지 오해돼 버린 거예요. Так как этот мир не знает благую весть, этот мир находится в полном крахе. И лидеры не знают благой вести и еще заблуждаются в отношении дня субботнего. 그래서 우리 귀한 성도님들은 그 누구보다도 복음을 이해한 사람들 돼야 되겠습니다. И мы должны быть теми, кто правильно знает благую весть. 복음은 무엇입니까? Что же тогда благая весть? 그리스도입니다. Это Христос. 우리를 구원하신 분이시죠. Это тот, который нас спас. 무엇으로부터 우리를 구원하셨습니까? От чего же Он нас спас? 원죄로부터. Он спас нас от первородного греха. 하나님을 떠난 방황으로부터. Он спас нас от того, что человек потерял связь с Богом. 또 사단의 권세로부터. И Он спас нас от плена сатаны. 그리고 우리를 구원하시기 위해서 주님이 십자가에서 죽으시고 부활하신 것입니다. И Он, чтобы спасти нас, умер на кресте и воскрес. 그래서 이 복음을 바로 이해하면 그 복음의 능력이 나타나기 시작합니다. И если мы будем правильно знать благую весть, тогда в нас будет проявляться и сила благой вести. 그래서요 오늘 11절 12절 보면은요 12절에 예수께서 여자여 내가 내 병에서 놓였다 하시고 이렇게 말씀하십니다. В 12 стихе говорится: «Женщина, ты освобождаешься от недуга твоего». 이 18년 동안이나 귀신 들렸던 여인이 예수 만나자마자 흑암으로부터 노임을 받게 됩니다. Женщина, которая была одержима 18 лет духом тьмы, встретилась с Иисусом и получила совершенную свободу. 사단뿐이겠습니까? 원죄로부터 해방되는 것이고 하나님을 만나는 능력이 나타나게 되는 겁니다. Она была освобождена не только от плена сатаны, но получила свободу от первородного греха и встретилась с Богом. 그리고 올바른 복음을 이해한 그곳에 하나님의 영광이 나타나는 것입니다. И в том месте, где звучит правильная благая весть, является не только сила Божия, но и Его слава. 그 13절에 보니까 이 여자가 치료된 다음에 하나님께 영광 돌렸다 이렇게 돼 있어요. Здесь написано: «И положил на нее руку, и она тотчас выпрямилась и стала славить Бога». 또한 17절에는 다른 무리들이 그것을 보고 또한 하나님께 영광 돌렸다 이렇게 돼 있습니다. И в 17 стихе говорится: «И весь народ радовался о всех славных делах Его», то есть о делах Божьих. 즉 예수가 그리스도란 이 복음을 이해하고 나니 현장은 온전히 살아나는 것입니다.
И если будет человек, который правильно будет понимать благую весть, тогда будет являться сила Божия и оживет умирающее местодействие. 또한 지금까지 우상 섬기며 귀신 섬기며 하나님 바라보지 않았던 수많은 영혼들이 하나님께 영광 돌리게 되는 놀라운 역사가 일어나는 И будет 것입니다. удивительное действие Божие, когда люди не знали Бога, находились в плену сатаны, поклонялись идолам. Через благую весть они воздают славу Богу. 그래서 이 땅의 유일한 문제는 복음을 잃어버린 것이요. Единственная проблема этого мира – это то, что нет благой вести. 그러므로 우리가 온전히 승리하는 유일한 방법은 그리스도 붙잡는 것입니다. И единственный путь победы – это держаться за Христом. 근데 아까 처음에 우리가 복음을 오해하면 율법에 빠질 수밖에 없다라고 말씀드렸잖아요. До этого пастор сказал, что если человек не знает благую весть, он обречен быть повязан узами закона. 근데 성경은 예수께서 이 땅에 율법을 완성하러 오셨다라고 В 말씀하십니다. Библии говорится, что Иисус пришел на эту землю для того, чтобы совершить закон. 그래서요. 로마서 8장 3절에서 4절에 보면 이런 말씀이 있어요. Римлянам в 8 главе, во 2 и в 3 стихе говорится, 우리는 죄 짓지 않기 위해서 노력하잖아요. ведь мы же стараемся жить и не грешить. 그리고 율법을 주신 이유가 그냥 죄 짓지 말라고 주신 거라고 생각한단 말이죠. И думаю, что нам закон дан для того, чтобы мы, глядя на него, не грешили. 근데 성경은 율법은 우리로 하여금 죄를 깨닫게 하시기 위함이다 이렇게 되어 있습니다. Но в Библии сказано, нам закон дан для того, чтобы мы осознали грех. 우리가 율법을 잘 지킴으로 죄 가운데 빠지지 않는 것이 아니에요. Если мы соблюдаем закон, это не значит, что мы не впадаем в грех. 오직 죄와 사망의 법에서 우리를 해방하신 그리스도 안으로 들어갈 때 죄 문제가 해결되는 В 것입니다. Римлянам говорится, когда мы заходим в дух жизни, который освобождает нас от закона и греха и смерти, мы получаем свободу. 즉 예수의 십자가의 죽으심과 피 흘리심은 율법의 요구를 완성하기 위함이다 이렇게 돼 있어요. Ведь в Библии сказано, что Иисус умер на кресте для того, чтобы совершить закон. 율법은 우리가 죄 짓지 말라고 요구합니다. Ведь закон говорит, не грешите. 근데 내 능력으로 내 노력으로는요 죄로부터 자유로울 수가 없어요. Но, к сожалению, силами человека мы не можем получить свободу от греха. 그래서 율법의 요구를 이루시기 위하여 십자가에서 피 흘리시고 죽으신 것입니다. Именно для того, чтобы совершить закон, Иисус умер на кресте и пролил свою кровь. 그래서요 자꾸 교회에서 율법을 강조하잖아요. 사람들이 힘을 얻을 수가 없어요. Если, например, в церкви акцентируют внимание на законе, тогда у таких верующих не будет сил подняться. 왜 죄 지었습니까? Когда говорят, почему ты согрешил? 왜 똑바로 안 삽니까? Почему ты живешь такой жизнью? 옷이 그게 뭡니까? Что на тебе за одежда? 사람들 다 나자빠질 수밖에 없어요. Да, и тогда человек обречен на поражение. 율법을 지킴으로 우리가 죄로부터 깨끗해질 수 없습니다. Из-за того, что мы соблюдаем закон, это не значит, что мы получаем свободу от греха. 그러므로 그리스도를 힘입지 않고서는 우리는 의롭다라고 인정받을 수가 없는 И 거죠. если мы не облечемся в силу Божию, мы не будем называться праведниками. 또한 로마서 3장 21절에서 24절에 중요한 말씀이 나옵니다. Римлянам 3, 21-23 говорится. 23절에 보니까 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못하게 됐다 이렇게 Там 말씀하시잖아요. говорится, что все согрешили и лишены славы Божьей. 그런데 24절에는 율법 외에 한 의가 나타났다 이렇게 말씀하십니다. В 24 стихе говорится, что получай оправдание даром по благодати Его. 그러니까 우리가 하나님을 떠나버린 우리가 율법을 지킴으로 하나님께로 나아갈 수 없다는 거예요. Это значит, что мы, люди, которые согрешили, ушли от Бога, мы не можем прийти к Богу по закону. 그래서 율법이 아닌 한 의가 나타났다 이렇게 И 말씀하시는 거예요. поэтому сказано, что получили оправдание даром по благодати Его. 이 한 의는 바로 누구시겠습니까? А кто это благодать Его? 바로 예수 그리스도를 의미하는 것입니다. Это Иисус Христос. 이 예수 그리스도를 통하여서만 우리가 하나님께로 다시 나아갈 수 있는 Мы 거죠. можем пойти к Богу только через веру во Иисуса Христа. 또한 세 번째로 고린도전서 15장 55절에서 57절에 이렇게 말씀하십니다. 1 Коринфянам 5,
고린도전서 55, 57. 네. 여기 보니까 사단이 쏘는 것은 죄요, 죄의 권능은 율법이다라고 말씀하십니다. Здесь говорится о том, что Коринфянам 5. 고린도전서 15장. 1 Коринфянам 15 главе говорится. 고린도전서 15장 55절에서 57절에 보니까 사단이 죄를 쏘며 이 죄의 권능이 바로 율법이다 이렇게 돼 있어요. Смерть, где твое жало, и ад, где твоя победа. 즉 사단은요 죄로 우리를 사로잡고 율법으로 우리를 사로잡고 있다는 것입니다. Это говорится о том, что сатана, он повязал верующего законом и грехом. 그래서 여기 뭐라 말씀하시냐면 그리스도를 통하여 우리에게 승리를 주시는 하나님께 감사하노니 이렇게 말씀하십니다. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. 그 누구도 율법을 지킴으로 죄로부터 해방될 수 없습니다. Никто не может получить свободу от греха, исполняя закон. 그 누구도 율법을 지킴으로 하나님 만날 수 없습니다. И никто не может встретиться с Богом, исполняя закон. 그 누구도 율법을 지킴으로 사단으로부터 자유케 될 수 없습니다. И никто не может через закон иметь свободу от плена сатаны. 만약에 율법을 지킴으로 이 세 가지 문제를 해결할 수 있다면 주님 오실 이유가 없어요. Если бы мы могли своими силами посредством закона решить вот эти три проблемы, тогда не надо было бы прийти Иисусу в этот мир. 또한 십자가 지실 필요도 없어요. И не нужно было бы ему умирать на кресте. 우리가 아무리 율법을 지켜도 이 세 가지 문제 해결할 수 없기 때문에 주님은 오셨고 죽으신 것입니다. Сколько бы человек ни старался, ему невозможно решить вот эти три проблемы, поэтому Иисус пришел на эту землю, был распят и умер на кресте. 그래서 주님은 율법의 요구를 완성하신 분이다 말씀하시는 И 겁니다. говорится, что Иисус тот, кто совершенно совершил закон. 그래서 우리는 율법으로 사람을 정죄해서는 안 되고요. Мы поэтому не должны осуждать людей законом. 저 바리새인들처럼 율법을 지킴으로 구원받을 수 있다라는 헛된 믿음도 버려야 되겠습니다. И мы должны отбросить вот эту суетную веру, как фарисеи, что через закон мы можем получить спасение. 복음에 무지하고 복음이 약화되고 복음을 오해하면 반드시 율법에 걸리게 돼 있습니다. Если человек не знает благую весть, если он слаб в вере, если он повязан законом, тогда, несомненно, он понесет поражение. 오직 우리를 구원하신 그리스도 예수만을 붙잡고 바라보는 우리 귀한 성도님들 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы были верующими, которые держатся только за Христом и имеют победу. 결론적으로 복음화 시키는 자가 되어야 된다 하셨어요. Мы должны быть теми, кто 복음화. кто, значит, 복음을 깨닫게 하는 자가 되라 мы 하셨어요. должны быть теми, кто понимает правильно благую весть. 그래서 우리 예전교회는 매주마다 복음이 안 나오면요 큰일 납니다. Если в нашей церкви Едион не будет провозглашаться каждый раз слово благой вести, случится непоправимое. 그래서 우리는요 뭐 듣기 좋은 말, 즐거운 말, 재밌는 말 잘 안 합니다. И поэтому в нашей церкви не говорят такие приятные слова, ласкающие слух или какую-то полезную информацию. 제가 농담 이런 거 되게 잘하거든요. Я очень люблю шутить. 재밌는 이야기도 잘하고요. И очень много интересного могу рассказать. 가끔 이렇게 기독교 방송 이런 거 보면은요 목사님들 거의 코미디언 수준이에요. 너무 재밌어. Вы знаете, есть это, значит, христианский канал, когда я смотрю, да, пастора там как комедианты. Очень интересно, завлекает, да, их слушать, смотреть. 근데 말씀 다 끝나고 나면요 그 재밌는 얘기만 기억나. Но когда заканчивается проповедь таких пасторов, в голове остаются только вот эти шутки, да, о которых говорил пастырь. 그래서요 엔간하면 재밌는 말 안 합니다. И поэтому я стараюсь не рассказывать, не шутить много. 복음만 붙잡고 돌아가시라고. Почему? Потому что, чтобы вы держались только за благой вестью. 예수 잃어버리면 다 무너지는 겁니다. Если верующий, неверующий потеряет Иисуса, все придет к поражению. 복음 잃어버리면 우리는 흑암에 매일 수밖에 없는 것입니다. Если верующий потеряет благую весть, обречен быть повязан силами тьмы.
오직 예수 언약 붙잡고 끝까지 응답받는 우리 귀한 성도님들 되시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы держались только за Христом и имели совершенную победу. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 죄악의 문제를 끝내신 그리스도 예수만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы держались только за Христом, который дал совершенную свободу от греха. 오직 하나님 만나는 길을 여신 그리스도 예수만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы держались только за Христом, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 오직 흑암의 권세를 꺾으신 그리스도 예수만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы держались только за Христом, который разрушил силы тьмы. 율법에 빠지지 않게 하시고 오직 예수로 승리하게 하옵소서. Помоги, чтобы мы не были связаны узами закона, а имели совершенную победу через веру в Иисуса. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас, благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 오직 예수만 붙잡고 승리하길 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает держаться только за Христом и иметь совершенную победу, 가정, 후대, 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, местами работы, потомками, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.